Добрый день, дорогие друзья! Я рад приветствовать вас на нашем YouTube-канале «Прими огонь». И сегодня я хотел бы поделиться с вами, считаю, очень важным посланием, важным словом касательно последнего времени. Конечно, я не буду говорить о последнем времени, но я хочу говорить сегодня о заблуждении. И я верю, что это очень важно. Я хотел бы обратиться к Писанию и прочитать несколько мест из Слова Божьего. Первое послание Тимофея, 4 глава, с 1 стиха. «Дух же ясно говорит, что в последние времена отступят некоторые от веры, внимая духом обольстителям и учением бесовским». Апостол Павел предупреждает о последнем времени, что в последние времена Дух Божий будет говорить нам о том, что будут различные бесовские учения. И моя логика мне подсказывает, что невозможно отступить от веры, если ты не был в вере. То есть это касается нас, верующих, это касается тех людей, которые посещают церковное служение, которые рождены свыше и даже крещены Духом Святым и читают Библию. Никто из нас не застрахован от обольщения, так говорит Слово Божье. В другом месте Писания, послание Ефесянам, 4 глава, апостол Павел говорит, чтобы мы не были более младенцами, колеблющимися и увлекающимся всяким ветром учения, по лукавству людей, по хитрому искусству обольщения. Дух Божий говорит нам, что есть целое искусство для того, чтобы обмануть нас. И мы не застрахованы от этого. И это говорится нам, верующим. И мы иногда можем говорить, мы настолько наивны, что порой мы даже, если говорится об Иисусе, если говорится, читаются места из Библии, как это может быть заблуждением? Как можно обольститься вообще? Но, друзья, апостол Павел, он говорит также во втором послании к Коринфянам, Коринфской церкви, он говорит такие слова. «Ибо я ревную о вас ревностью Божией, потому что я обручил вас единому мужу, чтобы представить Христу чистую девою. Но боюсь, чтобы как змей хитростью своей прельстил Еву, так и ваши умы не повредились, уклонившись от простоты во Христе. Ибо если кто пришедший начал проповедовать другого Иисуса, которого мы не проповедовали, если бы вы получили иного духа, которого не получили, или иное благовестие, которое не принимали, то вы были бы очень снисходительны к тому». То есть, оказывается, может быть другое благовестие, другое Евангелие. Оказывается, может быть другой Иисус. И я скажу вам, там, где будет проповедоваться другое благовестие, другое Евангелие, там, где будет представляться другой Иисус Христос, там обязательно будет задействован другой Дух. И это не Святой Дух. И люди могут переживать какие-то духовные вещи, но это не будет инспирировано, вдохновлено Духом Божьим. Так что же такое заблуждение, друзья? Как нам не попасться в эту ловушку хитрого искусства обольщения? Я хотел бы дать свое определение, что такое заблуждение. Заблуждение – это всякая библейская истина, доведенная до крайности. Заблуждение – это истина, доведенная до крайности. Возьмите любую истину из Библии, библейскую, из учения Иисуса Христа, и проповедуйте только ее, только ли ее, и вы не заметите, как вы упадете в крайность. Все ереси в современной церкви, они основаны на Писании. Так как же нам не попасться на проповедь или послание другого Иисуса? Друзья, я хотел бы вам сказать определенные принципы. Всякая истина в Библии, она параллельна. Что это значит? Это значит, что если истина звучит о Божьей любви, то она должна быть сбалансирована и об истине Божьей справедливости. И я хотел бы вспомнить уважаемого мною Джона Арнота, который сказал однажды так. Если вы встретились в своей жизни вначале с Богом судьей, с Богом справедливым, вам обязательно нужно встретиться еще с другой гранью Бога,
Бога Отца, любящего Бога. Но если вы в своей жизни вначале встретились с Богом любви, вам обязательно нужно встретиться с Богом как судья. И знаете, когда мы читаем Библию, мы видим, что даже Иисус Христос в Писании, Он представлен двумя ипостасями. Он представлен, казалось бы, противоположными такими версиями, как Иисус, Он есть Агнец Божий, Иисус, Он есть лев из колена Иудина. И это как бы совсем противоположные ипостаси, но это выражает целостность Иисуса Христа. Он не только кроткий, смиренный, любящий, тихий слуга Божий. На самом деле, друзья, нам нужен весь Иисус Христос. И вы знаете, для меня пророческим образом является Пасха, которую Бог дал Моисею. Это записано в Исходе 12 глава. И вы помните, что Бог, Он повелел Моисею, чтобы каждая семья, она взяла по одному непорочному агнцу, приготовила его, спекла на огне с пресным хлебом, с горькими травами. Но вот один нюанс, на который я хотел бы обратить внимание. В 9 стихе 12 главы Исход говорится: «Не ешьте от него недопеченного или сваренного в воде, но ешьте испеченное на огне, голову с ногами и внутренностями». И когда я читал это, знаете, обычно, голову, конечности животного и внутренности мы выбрасываем. Но здесь Бог говорит народу израильскому, чтобы они приготовили все это вместе, не выбрасывали, все это съели. И это является пророческим образом для нас, что Иисус, которого мы любим, в которого мы верим, мы должны представлять во всей целостности. Не только, знаете, по нашим гастрономическим таким предпочтениям. Но знаете, кому-то нравятся ребрышки сладкие, кому-то шея, кому-то задняя часть. Но Бог говорит, чтобы они съели этого агнца целиком. И нам нужно есть Иисуса Христа всего, представленного в Писании как агнца и как льва, как любящего пастуха, который полагает жизнь за своих овец, так и судью, который однажды будет судить весь мир и весь род человеческий по делам, которые они сотворили, живя в теле. Поэтому, друзья, мое пожелание к нам, чтобы мы размышляли над тем, что мы слышим, чтобы мы взвешивали это все, и чтобы мы искали другую параллель для того, чтобы сбалансировать наше учение. Потому что, знаете, нас ассоциирует с движением реки. Потому что на наших конференциях часто был такой баннер: «Пусть река течет». И люди говорят: это речные люди, они какие-то непонятные. Но, друзья, один из символов Духа Святого – это река, которая представлена в Иезекииле 47 глава, в Откровении 22 глава и многих-многих местах. Это один из символов Духа Святого. Мы просто любим Божье присутствие. Мы желаем действительно, чтобы Божье присутствие больше и больше приходило в наши жизни и меняло нас. Но, друзья, если мы будем сконцентрированы только лишь на Божьем присутствии, но не будем сконцентрированы на истине Божьего Слова, нас может унести. Вы знаете, Библия говорит, Евангелие Иоанна, что закон, он произошел от Моисея, а благодать и истина произошли от Иисуса Христа. И вы знаете, это то, что я называю, знаете, одно из имен Духа Святого – это Дух благодати. И река Духа Святого – это река благодати. Но каждая река, она имеет берега. И берегами, пророческий смысл берегов является истина Божьего Слова. Поэтому, знаете, если мы хотим переживать полноту Божьего присутствия, реки Духа Святого, то мы должны руководствоваться берегами. Берега дают безопасность. И вообще-то, знаете, сила реки, она зависит от берегов. Вы знаете, когда река выходит из берегов, это не благословение. Когда река выходит из берегов, это стихийное бедствие. На самом деле, сила в реке – это ее берега. Поэтому нам нужна и сила Духа Святого, и сила откровения Слова Божьего. Это то, что нас может сохранить в балансе.
Поэтому я благословляю вас этим балансом. Ешьте всего Иисуса Христа, и пусть Бог обильно благословит вас.